Так, 14 июня, воскресенье. Приехали на Аку, Белоомут. Народ собирается уже, ночь отночевали. И мы сейчас начнем. Время 9. Попробуем ловить. Александр у нас сидит, размундирился. Сейчас будет пробивать глубину. И мы сейчас попробуем погонять на хлебушек, на клару саббола. Народу, конечно, очень много. И на том берегу рыбаков, и на этом, везде. Так вот, собираются, кажется. Сейчас они смотаются, мы на их место пойдем. Но они нас сматываются, это точно. Ну и ладно. Ладно. Пока прекращаем съемку. Александр уже проверяет дно. Бровку ищет. Ну ладно, все. Так, а вот и первая рыбешка у нас. Густерка называется. Попалась. Вот такая рыбина. С ладошку. Сейчас мы ее отпустим. Ну-ка, плыви. Опа, рванула. Фига не рванула, вон лежит. И все бежит. Ну, недолго там было. На воздухе. Просто шумел. Все. Да, ветер, конечно, хороший. Чего говорить. Алпатева у нас. Так, вот еще попалась одна рыба. Дрыгается, правда. Сейчас мы тебя отпустим. Да, зацепилась как раз хорошо. Уж тебя отцепить одной рукой-то. Так. Вот она, родимая. Такая хорошенькая, красивая рыбешка. Плыви. Расти. Ходи. Ну, запуталась. Давай, давай. Все, убежала. Вот это. Уже четвертая попалась.
Будем дальше ловить. Это у нас Николай Владимирович начинает хождение по мукам. Шесть штучек поймал. Дергунчики? Я не знаю, Сашка, чем поймал. Я 6 штучек. А я там нашел эти на плату шарики такие. Ага. Насадил, только закинул, на все долбить, так начала, ну думаю, что-то сидит. Долбит там прям. А на пару все, вот я другой еще Кто-то не хочет. Да ветер не дает ловить. Еще вот, когда приехали, там потише было, а сейчас, видишь, волна какая пошла. Все замывает, что-то прям кошмар. Что творится? Он еще против ветра маленечко. Да, против течения дует. Такая вот рыбалка трудовая получается. Не везет прям с этим ветром никак. Да. Вот ветродуй. А че, треноги нет? Не в машине. Ну ладно. Ну, время 3, отловились, клевало хреново, ветер бешеный. Вот тебе яка Дединова. Тьфу, Дединова. Белый омут. Вот Николай Владимирович у нас идет. Огромную рыбу поймал. Вон какую. Голавль называется. Вытаскиваю его на это. Вон он какой хорошенький товарищ. Красава. Красенький. Красивенький. Но килограмма нету. Такой грамм 650-700. 800. Думаешь? Грамм 700, 650-700. А может и все 750. Да, сегодня день 100 грамм. Сейчас мы его повешаем. Или не будем. За весами дофига лезть. Не, будем. Тут лезть. Сыпальните. $785. 785. Зажарим с луком. Морковкой. Не без морковки. С лучком. И хорош такой. Красавчик. О, квакает даже. Заквакал. Взял он. Квакнул.